Всех приветствую. Сегодня просто гулял и попалась вот такая вот находка. Вот такой вот вентилятор Supra. Вот он весь внутри. Вот тут сетки, сам вентилятор. Подставка разобранная. Вот это, мне кажется, самая удачная находка среди вентиляторов, потому что он выброшен вместе с коробкой. Я уже его тут немного посмотрел, он 2013 года. Короче, вот такая вот крутая находка. Заберу. Может быть, если будет рабочая, то вообще шикардос.